Малибу, жара, июль, ночи такие звездные. Олежка, как ты думаешь, что это такое на улице? Это снег. Я его уже видела. На меня тогда еще комбинезон надевали. Мне не нравилось. Снег в июне? Сегодня снег другой. Он легкий-легкий, совсем не холодный. И на улице не холодно, интересно. Правда, я из-за него иногда чихаю. На нос прилипает. И на лапы. Щекотно.